Здравствуйте! В эфире информационный дайджест с мира по нитке. И я его ведущий Роман Кирьянцев. Школы разных стран мира имеют не только разные языки обучения. Во всех них можно заметить большое множество отличительных особенностей. Отметим самые интересные факты о школе разных стран. Поехали! Школы Великобритании. Чиновники Великобритании запретили детям 11-18 лет использовать сленг в школах, даже «привет» или «пока». Дети должны заменить официальными «доброе утро» или «до свидания». Под запретами все разговорные сокращения. Власти считают допустимым в школах только литературный, стандартный английский язык. Обоснования таким требованиям просты. Стремление улучшить культуру речи и расширить словарный запас школьников, Чиновники уверяют, что это повысит шансы детей на трудоустройство и развитие карьеры в будущем. Школы Мексики. В Мексике работает программа общинного образования. Она создана по инициативе Национального совета Мексики по развитию образования с поддержкой Межамериканского банка развития. Программа рассчитана на мексиканских детей, которые проживают в отдаленных деревушках, без возможности получения образования. В рамках данной программы в качестве учителей стажеров в деревнях поселяются на год или два студенты. Они дают образование детям за скромное жалование. Взамен по окончании срока пребывания студенты получают гранты для продолжения образования. Каждый год по этой программе обучается около 300 тысяч детей из 40 тысяч населенных пунктов. Школы Франции Школы во Франции удивят вас своей ярко выраженной национальной краской. Первые школы для деток это материнские школы, в которых к общему начальному образованию готовятся уже с 2-3 лет. С детьми работают и педагоги, и психологи. В 5 лет все дети обучаются чтению в обязательном порядке. Начальная школа во Франции длится 5 лет, потом 4 года дети учатся в колледже, а затем 2-3 года в лицее или старшей школе. На третьей ступени обучения уже выбирается специализация дальнейшего образования. Лицей во Франции заканчивает только 80% школьников из-за сложности обучения в нем. Школы во Франции – одни из лучших образовательных учреждений в Европе. Школы Вьетнама Вьетнамские школы и даже детские сады Хашимина теперь радуют детей и их родителей нововведенной йогой. Занятия начинаются с поза волоса, а преподаватели рассказывают мудрые пищи. За день школьники и детсадовцы получают около часа занятий йоги. Специалисты сферы образования и спорта убеждены, что йога позитивно влияет на достижение учебных целей школьниками и снижает тревожность и повышает концентрацию детей. Родители же счастливы, что дети меньше стали зависать в онлайне. Ну вот и все, дорогие друзья. Всем высоких оценок и отличного настроения. Пока-пока. Если ты смотрел дома и тебе понравилось это видео, ставь такой крепкий, мужицкий лайк. Да! И возможно в будущем я чаще буду выпускать подобные ролики.